спичку, вот, бери, смелей. Спичку, вот. Не так вот, вот так вдоль. Так, пойду Нику таскать. Давай. Все, вот сгорелось, не бойся. Потухло, другой бери. Можно это сюда Вот кинуть? сюда, брось. Кидай, кидай. И вот сюда давай. Переходи, чтобы... Закрывай, закрывай коробок, чтобы остальные не рассыпались. Так. Коль, Ну, все, уже не получится. получится. Сверху вниз. Не от себя, а сверху вниз. Ну кидай туда. Да, Ой, бери, ура. бери. Так. И вот так вот. А сверху вниз? Да. Вот так вот. Вот, видишь? Угу. На Ну, самом. ну, давай, подожди. Прижимай такой. Не успели, да? Стой. Вот так вот. Еще. Ветер подул просто. Понял, как поджигать? Сверху вниз? Ну, спичку возьми нормально. Как я тебя учил? Вот так вот. Вот. Взял. Вот. Угу. И циркуль. О, поджигать ты уже научился. Молодец, у тебя со второго раза уже получается. Так вот? Сразу же прикрывай от ветра. Вот. Тихо, не спеши, не спеши, не спеши. Давай. Ай, ай. Вот, понял, да? Какой злой огонь-то. Надо не вот так вот делать, чтобы он жег. А теперь я отсюда оставил. Вот так вот. Все, молодец. Ай. Ну-ка, что Уже там? разгорается. О! А с этой стороны кто поджег? Эта спичка туда упала. Да ладно. Вот так вот. Особо и париться не надо. Ну, Понял. Колька, Значит, огонь. Он моментально расходится. с трех сторон. Молодец. И не убежишь от него. С первой спичкой тебе. С первым костром. С первым костром. Это да, если бы без рожек это сейчас разожжешь, это вообще круто, Коль. Сейчас без рожек никто даже взрослый не умеет разжигать. Дед Коля вот бересту открыл, уже без рожек разжигает. Даже угли.